Добрый вечер, дорогие наши друзья, дорогие наши зрители, дорогие подписчики и те, кто просто присоединился для того, чтобы провести этот вечер в кругу замечательных людей. И я хочу в самом начале нашего духовного размышления, потому что у нас сегодня будет очень интересное знакомство с прекрасной семьей, текст, который мне очень понравился, и он очень в тему сегодняшнего вечера, записан в книге Иисуса Навина, 24 глава, и в конце, это же уже конец главы, как бы конец вообще книги, последняя глава, и вот здесь подводится некая такая черта, и говорит и Господь, и Иисус Навин Господу, и вот Господь говорит: «Я дал вам землю, над которой ты не трудился, и города, которых вы не строили, и вы живете в них. Из виноградных и масличных садов, которых вы не насаждали, вы едите плоды». Видите, это Божий подарок, Ханаан. Кстати, мы идем в небесный Ханаан. Бог приготовил там такие обители, о которых написано, что наше ухо не слышало, наш глаз не видел, и на сердце нам не приходило, что Бог приготовил, знаете кому? Любящим Его. Поэтому любите Господа. Но дальше, посмотрите, написано: «Итак, бойтесь Господа и служите Ему в чистоте и искренности. Отвергните богов, которым служили отцы ваши за рекою и в Египте, а служите Господу. Если же не угодно вам служить Господу, то изберите себе ныне, кому служить. Богам ли, которым служили отцы ваши, бывшие за рекою, или богам Аморея, в земле которых вы живете? А я и дом мой будем служить Господу». Как красиво сказал Иисус Навин. И смотрите, как он интересно высказался о вере отцов. Не всегда отцы были правы. И это значит, что всегда нужно сверять свою веру сегодняшнего дня со Святым Писанием и с тем, что написано, или как говорит Господь. Так написано. Это очень важно для нас. Ну, вот очень хороший текст. «А я и дом мой будем служить Господу». Вы знаете, у многих христиан этот опыт именно так представлен, что «я и дом мой». Но мы знаем, что, конечно, очень часто сатана приходит в дом хороших людей для того, чтобы дети вели себя не так, как их родители, хуже. И мы знаем, сыновья Илия были написаны, о них прямо в Библии написано, что это были люди негодные. Каково сердце матери, да, или отцу вот, пережить, вот, когда ты стараешься своим детям сделать лучшее, правда, а они уходят в сторону куда-то от Бога. Поэтому это всегда большой предмет молитвы друг за друга, сопереживания, чтобы мы и наши дети, они всегда были порядочные, как люди, хорошие, как христиане, и добросовестные, и послушные, как дети. Так что об этом сегодня много можно говорить. И я хочу представить вам, дорогие друзья, сегодня одну удивительную семью. Я нахожусь в окружении красоты. Мы сегодня с Лианой, да, наслаждаемся. Вот, здесь есть папа, мама, дети. И я хочу, чтобы вы вот представились, откуда вы, где вы сегодня, и чем вы занимались. Потому что у вас очень интересный путь. Расскажите о себе. Ну, меня зовут Олег. Это моя супруга Анна, сын Александр, средняя дочь Виолетта и наша младшенькая доченька это Анжелика. Анжелика, очень красивая Анжелика. Я смотрю, можно ее даже на какой-нибудь красивый календарь сфотографировать, да? И тебя тоже. Ну что ж, мы живем в Феодосии. Вы совершаете пасторское служение сегодня, да? Да, совершаем пасторское служение. Вы давно уже на служении, да, как пастор церкви? Да, с 2001 года на служении как пастор. Конечно, было несколько переездов в жизни, да? В жизни. Поэтому... А так, география большая? География большая. Мы поменяли несколько, можно сказать, стран. Вот. Первое наше место, где мы все время жили, это был Узбекистан, Средняя Азия. Мы жили в городе Ташкенте, откуда я и начал свое пасторское служение. Город Ташкент. Там город тепло, Ташкент. Да? Там тепло, чай там не растет. В основном хлопок, ну да, и фруктов очень много, да. И очень жарко. Очень жарко, да. Но всегда говорят Ташкент, это значит жарко. Ну, свое служение начинал там. Там, да? А потом еще где пришлось поработать? Узбекистан? Значит, Узбекистан. В 2009 году мы переехали в Россию. Потому что у нас здесь была моя мама, она уже была
ну, так сказать, старенькая, и, Пожилая, да, и поэтому нужно было быть рядом с ней. Ну и мы приняли такое решение сделать такой переезд. Это получается, что мы поменяли страну. Целую страну. Да. То есть был перелет, дети еще были маленькие, вот у Виолетте было 5 месяцев. И она летела в самолете. Да, Кстати, когда- у нее в самолете вылез первый зуб. Ну, конечно, там, Она настолько там или те волновалась. залезут, что были, или новые вылезут. Да. К концу полета у нее уже Она уже с зубом была. Молодец. Ну, мы так и называем, что у нас вот Виолетта еще, вот Алекс у нас это узбеки, да, а вот Анжелика у нас уже она, получается, россиянка, да. И они так между собой шутят иногда, говорят. Интернациональная семья, Да. да? А вот интересно, расскажите, пожалуйста, вот мне хотелось бы поближе. Я немножечко познакомился с вашими детьми, я понял, что они жизнерадостные, такие с улыбкой, с мечом хорошо владеет, да, скажем, Алекс. А вот какие у вас есть семейные традиции какие-то интересные? Вот вы сколько уже как женаты, если не секрет, конечно? Лет 20 уже есть, да, наверное? Больше. Уже через 2 года у нас будет 30 лет. Так, юбилей. 30 лет. серебряную Да. свадьбу мы уже все. Уже праздновали. перевалили, Да? да. О, прекрасно. Ну, вам не дашь, по виду, что вы... Да мы сами удивляемся, Когда сколько это- времени прожили уже Да, вместе. Да. понятно. Как Какие у вас есть традиции, вот ваши личные, вот в вашей семье? Кого лучше спросить, вас или детей? Или мама пусть скажет? Ну, наверное, когда есть дети, традиции очень необходимы просто. И мы стараемся выискивать какие-то традиции. Что-то новое, Услышим, да, у интересное. кого-то, и нам что-то понравится, мы стараемся внедрять. И вот самая такая традиция, любимая наша, Ага. это встреча субботы. Так. Нам очень нравится зажигать свечи, Мгм. нам очень нравится сделать такой праздничный торжественный стол. И еще одна традиция субботы, это когда друг другу мы дарим подарки. И мы рассказываем заповедь. Да, заповеди, Наизусть. конечно, наизусть. Да. Четвертую. Четвертую, а еще, ну, все знаете наизусть заповеди? Не так. 4-е лучше всего. Ну, четвертая, наверное, от зубов отскакивает, да, здорово. Дети, они что-то делают своими руками. Подарки И своими вы дарите руками. каждую пятницу друг другу подарки. Каждый член семьи, он дарит друг другу подарки. Поэтому мы к концу встречи субботнего дня имеем каждый 5 подарков, 4 подарка. То есть каждый должен приготовить на каждого Да. подарок? Да. Но это не составляет труда. Да ладно. То есть они что-то лепят, рисуют. Ну вы миллионеры. Ой, простите, вы это творческие люди, я смотрю. Да. Ну а что дарят, например? Вот что тебе дарили? Мне, ну, если про детей, тогда они дарили разные поделки, а Рисунки, родители, да? а родители сладости всякие. Чаще Конечно, всего от родителей ждут сладости. Да. Я думаю. Новый телефон не ждут от родителей случайно? Нет, Нет? да. Планшет? Это только на день рождения такие это, подарки. это серьезный должен Да. быть повод, да? Но вот когда был карантин, Так. да, мы сидели дома, у нас появилась еще одна традиция субботнего дня. Мы подумали, что это же праздник творения, Так. и все-таки мы должны знать, что сотворил Бог. И мы выискиваем какие-то, вот, ну, например, ролики или какие-то маленькие фильмы о творении, там, о животных, о птице, и мы смотрим. И мы поражаемся, оказывается, Бог столько много сотворил. Вот мы про птиц, животных уже все просмотрели. Дети уже говорят, мы не знаем, что. Я говорю, давайте о растениях будем смотреть. И вот мы сейчас смотрим о растениях. Ну да, то люди Такие сейчас думают, удивительные, что это да. все природа сама создала, Да. что-то рвануло где-то там, и оно начало вот так Да, жить. но в конце там всегда у нас вопрос звучит. Если, например, как про какое-то животное посмотрели, а где об этом животном написано в Библии? И Мгм. вот мы ищем, что в Библии написано об этом О животном. каком-то животном. Да, я в эту И субботу здесь- рассказывал детский рассказик в церкви тоже и спросил детей, каких животных в Библии они помнят. Они как начали вспоминать и голубя, и медведя, и кого только там не вспомнили. Оказывается, так много вообще их. Даже филин есть, и сова есть, и все есть в Библии, да? Здорово. Но я смотрю, вы к гитаре имеете отношение. Да, Вы немножко. музыкальная вообще семья? Мгм. Вот Да. человек сидит за пианино, тут даже спору нет. Тут даже самый сомневающийся должен развеять свои сомнения, что этот человек не зря сидит за пианино, да? Давай мы, может быть, тебя спросим, сколько тебе лет? Мне 7. 7 это много или мало? Ну, не знаю.
Настя, Мне подумай. нормально. Тебе нормально? А сколько бы ты хотела, чтобы тебе было лет? Ну, не знаю. Ну вот 7 есть, вот сколько для тебя вот класс было бы? Но если по секрету, она хочет, чтобы так и осталось. 7. Да, чтобы не росла она, не взрослела. Ну Просто, да, ей- потом- просто ей уже 8 скоро, поэтому она понимает, что взрослеет. Конечно, потом заставлять будут посуду мыть, и все, и носить, ходить, да? А так маленькая, могут на руках еще поносить. Еще можно проехать. Да, супер, здорово. А ты ходишь в музыкальную школу? Да. В какой класс? Первый. Это получается первый, да? Ты уже 1 год ходила в музыкальную Нет, школу? 2 года. Уже 2 года? Нулевка. А в обычную школу еще не ходила, да? Уже хожу. Уже ходишь. Какой ты молодец. Слушай, ну сыграй нам что-нибудь интересное, вот то, что ты знаешь. Я смотрю, у тебя даже нот нет. Ты наизусть будешь играть? Да. Здорово, люди добрые. Это уникально. Я прошу вас, насладитесь этим. Я буду играть Аллегро. Аллегро. Супер, давай. Какая молодец. Можно я похлопаю чуть-чуть? От души. Я вам хочу сказать, у нее большое будущее. Если в 7 лет такие вещи... А еще что-то можешь сыграть? Я могу сыграть польку. Польку. Давай польку. Получим удовольствие. Молодец. Дай 5. Ай, молодец. Ой, какое удовольствие ты нам доставила. Слушайте, ну вы, папа музыкальный, мама тоже, да, поет? Ну, немножко, да. Немножко это значит поет Мама как играет надо. на флейте. На флейте мама играет? Видишь, какая мама Когда-то раньше скромная. играла. Играет мама на флейте. А твоя вторая сестренка? Ну-ка расскажи о себе. Как тебя зовут? Еще раз напомни всем. Меня зовут Виолетта. Виолеточка. Очень красивое имя. Красивое платье, красивая прическа. Я не знаю, что еще сказать. Чем ты увлекаешься? Что тебе нравится? Какое у тебя хобби? Я хожу в музыкалку, играю на флейте и хожу на вокал. На вокал ходишь? Да. Ты любишь заниматься пением, да? Да, Муз- мне это нравится, как мое хобби. Класс. И маме нравится, да? Ну, конечно. Папа вообще, наверное, счастливый. Сидит, дети поют, играют, да? Ой. Да, вы знаете, на небе будут много петь. Люди поют, ангелы поют, только там гармония. А ты можешь нам спеть что-нибудь? Да. Давай, спой, пожалуйста. А? Друзья, вы знаете, очень интересно. Одно дело слышать о чем-то, а другое дело слушать кого-то и видеть действительно, как оно работает в семье, вот, что у детей есть такие интересные хобби. Ну давай, пожалуйста, споем.
Какая ты большая молодец. Я просто вот получил большое удовольствие. Друзья, думаю, вы тоже так качественно, чисто, по-взрослому, да? Ну, здесь И так можно только искренне, сказать, да. слава Богу. Слава Богу, 100 раз, 1000 раз. Просто мы думаем, что Бог, Он достоин прославления хорошего. Качественного, Достойного, да. Вот. Молодец. Вот, друзья, вы знаете, я вам хочу сказать, вот наблюдая много где приходится бывать в разных домах, и все, к чему мы прилагаем сердце, любовь, руки. Вот видите, допустим, кто-то занимается, да, вот больше в это вкладывайте. Пусть ваши детки учатся играть, петь, какое-то хобби осваивать. Это всегда может в жизни пригодиться. Ну, представьте, как ангелы радуются, да, что вот эта маленькая жемчужина и вот так может качественно и красиво славить Бога. Не надо говорить детям, что они еще маленькие. Они уже много чего могут. Молодец. Я вот прям душой поддерживаю тебя. А можно я тебя, Алекс, спрошу? Тебе сейчас лет так 17, да, наверное? Да, Угадал. 17. О, отлично. 17 лет. Ты выглядишь очень молодо, достойно. А ты уже заключил завет с Богом, принял крещение или еще только планируешь? Я принял крещение в прошлом году на молодежном Уже? слете. Уже. Здорово. То есть это твое было решение, серьезно, осознанно, или папа тебя заставлял, в воду тебя толкал? Не было такого? В воду толкал он, но решил я. Вот так теперь молодое поколение разговаривает со старшими. Он тебя крестил, папа, да? Да, ну это был О, как интересно. сюрприз. То есть решил я год назад, мы подготовились, там я изучил некоторые доктрины, и Уроки. после этого я Мгм. поехал на молодежный слет. Меня должен был крестить директор лагеря, так Ага. как моей семьи не было в Ростове, а мы сами живем в Крыму. Ага. Но в тот самый день, когда у нас было крещение, в субботу, папа приехал, получился как будто сюрприз, и он приехал и говорит, я могу тебя крестить. Я, естественно, обрадовался, мы об этом сказали директору, и сам папа меня крестил. Супер. Слава Богу. Слушай, для отца, я думаю, это очень большая радость, И правда? для сына. Я не знал этих деталей никаких. Слушай, я все как бы живу надеждой, поэтому хороший пример ты, я думаю, оставляешь для нашей молодежи. Дорогие друзья, грех, он будет грехом независимо от того, крещен человек или нет. Правда? Но когда человек принимает крещение, его имя вписывается в небесную книгу жизни. И Господь говорит, я буду спасать тех, чьи имена записаны в книгу жизни. Так что пусть Бог тебя благословит. Ты сейчас чем занимаешься? Ну, в прошлом году я закончил школу, сейчас я учусь в колледже, а в свободное время играю в настольный теннис. Ох, так ты профессионал, да? Ну, стараюсь быть. Как правило, да? Вот хорошая мысль. Стараюсь быть, значит будет польза. Здорово. Ты учишься, кем хочешь быть, когда вырастешь? Ну, вначале я хотел быть стоматологом, но так получилось, что я поступил на финансиста, и я понял, что это правда интересно, и сейчас учусь, и мне это доставляет много удовольствия. И ты платишь за учебу свою, да? Нет, Уже я начал поступил на бюджет. потому тебе нравится финансово. Ну, Нам молодец. тоже это нравится. Вам тоже, я думаю, должно это нравиться. Ну, наверное, для этого надо было хорошо учиться, да? Что Да. ты хорошо закончил, да, я так Да, понимаю? я закончил на красный диплом. Серьезно? Да, еще Да ты повезло. красавчик просто. Друзья, давайте поаплодируем. Ну ведь это достойно. Хорошо учился, молодец. И поэтому ты пошел дальше, да? Да. Ну здорово. Я думаю, у вас всегда будут финансы. Если с красным Будем дипломом надеяться. идти на финансиста. Только осталось надеяться, да, это точно. Будет кому экономить. Он уже... Да, Он уже нас здорово. просвещает, что кредиты не надо брать. Что надо, это да? такое, да. Давай повторим на камеру еще раз. Какая позиция о кредитах? Что вы скажете, пожалуйста? Вот вы как эксперт в области финансов. Лично пожалуйста. я, как эксперт, Да. родителям рассказал о кредите на машину или автомобиль. Так. Это самое невыгодное со стороны экономики и финансов решение и вообще действие, потому что машина, она теряет 30% своей стоимости уже при покупке, плюс Мгм. она, ну, естественно, стареет, и от этого Мгм. тоже она становится дешевле, плюс выходят новые модели, это то же самое, что со смартфонами, Мгм. и износ, естественно. Плюс человек, который владеет автомобилем, чаще это он же водитель, он еще тратит на то, чтобы... Бензин, масло. там, Да, бензин, масло, обслуживание. ходовую часть и обслуживание. Это тоже очень много денег, и в итоге получается так, что
если человек берет в кредит машину, ею пользуется, и если он оплачивает полностью кредит, можно сказать, он мог бы купить 3 машины, точно такие же, если бы купил ее сразу. Ой-ой-ой-ой-ой. То есть проще сначала накопить, Люди а добрые, потом... что творится? Куда мы катимся? Я думаю, сейчас те, кто взяли машины в кредит, слушают и за голову берутся, да? Точно. Ну, я думаю, это мнение молодого финансиста обязательно нужно учитывать, нужно рассматривать. Если уж машину брать, ну, не сразу, тогда уж лучше в лизинг. О, То есть лизинг — это аренда с последующим выкупом. вы видите, да? Я думаю, мы можем оставить в описании номер телефона. Если у вас появятся дополнительные вопросы, Алекс с удовольствием вас просветит, на каком Бентли вы будете ездить в ближайшее время, в грядущем будущем. Здорово, слушайте, ну у вас очень интересная семья, музыкальная, поющая, финансово, так и сказать, защищенная семья. Есть к кому обратиться. если Есть, да, за советом как минимум, да? А я хочу вот теперь с вами чуть-чуть 2 слова еще хотя бы поговорить. Какие в вашей жизни есть вот интересные опыты? Вот мне всегда это очень интересно, людям это интересно. Вот вы живете уже почти 30 лет вместе, у вас прекрасные детки. Но ведь были наверняка, да, истории, где вас Господь хранил, спасал, благословлял, я не знаю, что-то еще с вами могло происходить. Там, где вот вы действительно можете сказать, это Бог. Это сделал наш Бог. Вот можете что-то такое с нами поделиться? Да, конечно, много чего происходило в жизни интересного, но потом только спустя время осознаешь, как вел тебя Господь, да, как Он тебя избавлял, как Он благословлял. Ну, если говорить о некоторых событиях, то вот, вспоминается случай, когда мы однажды возвращались со служения в субботу, это было уже 2-е служение вечером, и ехали спокойно домой, зная, что у нас завтра будет большое мероприятие. Это было начало семейного лагеря, который мы организовывали. Ваша Вот. семья, вы организовали, да? Да. Вы, Аня. Да, то есть нам нужно было Здорово. на машине предварительно ввести некоторые оборудование Инвентарь, и так далее, да, инвентарь и да. все такое. И мы где-то уже проехали полпути и стояли на светофоре, красный свет, ничего не нарушали, все как полагается, спокойно было, По закону. ничего не ожидали, да. И вдруг уже должен загореться зеленый свет, и мы слышим такой вот сильный скрип тормозов. Ну, мы инстинктивно повернули голову и посмотрели, тоже так тормозить, вроде бы все И спокойно. когда же он да. остановится, в конце Да. концов, да? И только мы повернулись, оказывается, на нас мчался водитель, который был в нетрезвом состоянии, на хорошей новой машине, на скорости, ну, не знаю, наверное, 60 километров. Он не успел затормозить, он подумал, что, видать, светофор уже зеленый давно горит, потому что он только загорелся, а мы должны были тронуться. И он со всего маху, оказывается, въезжает нам в зад машины. Конечно, был сильный удар, и у меня кресло ушло, поломалось вниз, и, то есть по инерции я откинулся назад. Ничего себе. Да. А шеи, целые ваши шеи? Да. А ну покрутите. В одну сторону она не крутится. Чуть-чуть не крутится, В да, ту вы что? сторону так и не крутится. Так это ж можно сломать, представь, ты повернулся и удар, да? Ой-ой-ой. Ну, самое было, конечно, это все, очень много было... Но тем не менее, я вот сделал вывод, друзья, пьянство это зло, правда? Вот пьянство недопустимо никак. Надо за это ужесточать все наказания, какие возможны, потому что пьянство это самая короткая дорога к искажению образа Божьего в человеке. А еще дорогое удовольствие. И еще и вот, сказал. Мнение финансиста во всех смыслах слова. И в ремонте, и в питье, и прочем. Ну, в общем, мы потратили, конечно, время, силы на то, чтобы разобраться в этой всей ситуации. Да, испорчено Но было хочется настроение. сказать одно, что, конечно, мелькнула мысль. Сразу она пришла, эта мысль, как сейчас помню, что почему? Почему сейчас? Да, почему сейчас? Зачем это нужно было? То есть мы как-то привыкли думать, что если человек Живет правильно, то у него все должно быть прекрасно. вроде бы хорошо. А тут вроде бы мы правильно Это все проблема, было, и да. получилась такая проблема.
Вот. В общем, до 12 часов ночи мы все это разрешили, но остались без машины, потому что ее увезли в мастерскую. И тот хозяин, который, ну, не вот этот пьяный водитель, а приехал его брат, с которым пришлось разговаривать, потому что этот не в абсолютно не в состоянии Не был там было несколько разговаривать. слов связать. Вот поэтому мы решали все вопросы с ним, и я ему говорю, он говорит, что, какие у вас проблемы, я все решу. Я говорю, у нас завтра мероприятие, А машины нет. а машины нету, и что нам делать? И он говорит, хорошо, будет тебе машина. Да. Да. Он нанял машину. Он нанял, да. Даже больше, чем наши, мы могли вообще туда все уместить. И мы благополучно туда все въехали. Да. Ведь опять же, трезвый решает проблемы пьяного. Вот очередное доказательство, что пьянство это зло. Мы даже в какой-то момент подумали, что мы на своей машине бы столько всего не увезли. И в конце должны были сказать, Господи, слава тебе за это, да? Но потом все отремонтировали, Да, всё уже, хорошо, да? уже началась у нас смена семейного лагеря, и где-то через 3 дня я пригнал машину, она была, ну, в принципе, как новая, потому что все подходили, говорили, а где вообще у вас? Все, восстановили, Да, Варя покрасили, все да? восстановили, все взял на себя. И знаете, я долгое время мучился вопросом, вот этим же вопросом, Господи, а почему? Вот интересно. И да? долгое время я ждал ответ. Не нашел? Нашел. Нашел ответ? Спустя время. Ну, я не знаю, вот у каждому Бог дает в свое время ответ и по-разному, да. Может быть, кому-то голосом скажет, кто-то читает Библию. Я читал «Утренний страж», духовное наставление, и я, ну, читая «Утренний страж», прочитал фразу, в которой я понял, что это ко мне говорит Бог Мгм. этими несколькими предложениями. И я поблагодарил Бога, что Он мне дал в свое, в определенное время ответ. Почему это произошло? Не будем говорить, да, почему? Или можем? Нет? Ну, это, наверное, будет Лично, супер, да? сложно Окей. понять, да, но для меня это был ответ. Я это увидел, я это понял, я сказал, Господи, спасибо, я все понял. Бог велик, правда, в нашей жизни. Но даже если посмотреть на любой опыт жизненный. У вас еще есть опыт? Расскажите еще, если есть, с Но удовольствием. если любой вот кризис, какой происходит это в жизни, ты задаешь вопрос, но, как правило, завершаются они по одинаковому. Каким-то благословением, да? То есть он несет кого-то на крыльях. Ага. Вот так. То есть вот эти все кризисы, они вроде как бы и тяжелые, но он тебя так проносит быстро. И ты это все переживаешь. Ты чувствуешь, что вы это какой-то всё- хотите что-то рассказать всё интересное, да, налаживается. и себя сдерживаете, рассказывайте. У нас еще есть пару минут, что мы с удовольствием. Поэтому даже вот это разрешение вот этой, да, ситуации было быстро, легко и восстанавливающе. Восстановление быстро происходит. С Богом, вот когда под Богом ходишь, восстановление быстро Да. происходит. Самое главное, нужно любить Его. Вот для Мгм. Бога важно, чтобы мы Его любили. Ага. Хорошо, здорово. Мгм. Ну, хорошо. Тогда мне все-таки хотелось бы, может быть, вы действительно какой-то еще хотели бы пример из своей жизни вспомнить и рассказать, и Бога прославить. Такое чудное что-то происходящее с вами. Дети, может, что-то напомнят, нет? Вот у моей дочки недавно был опыт, она мне рассказала. Да. Но это было так интересно и даже для меня неожиданно. Расскажи, Виолетта. Ну, так получилось, что в субботу мы пошли играть в мячик. Угу. Ну, это не субботняя игра, и я это знала прекрасно. Но в душе у меня такое было, вот что, ну вот нельзя это делать, но я все равно играла. И к нам присоединились там мальчишки, девочки. И в итоге мячик отлетел в бок. Он был с моей стороны, и я пошла его поднимать. Там стоял мальчик. Он не увидел меня, он так сказал, что меня не увидел, и пнул мне в лицо. Это было очень больно, но обидно. Вот ты поднимаешь мячик, нагинаешься, он тебе со всей силы... Дает, да? Да. Летит в лицо. Но я сделала вывод, что в субботу в такие игры активные, ну... Слишком ну, активные. Ну, да, не надо играть, потому что ангелы в субботу отдыхают. И вот Да. меня ангел не спас, потому что
Интересное богословие, да? у Потому нас? что он отдыхал. Потому что он отдыхал. Сатана не отдыхал и продолжал делать зло. Вы знаешь, я вот... Сделала вывод, что вот Да, я поддержу Вот тебя. мы очень боялись, что сломан нос, потому что очень было Ага. опухшее лицо. Мы молились. И вот сила молитвы, она все-таки сильная. И Да, вы знаете, вот вывод очень правильный. Иногда мы теряем эти границы. Вот что допустимо, а что недопустимо. Потом суббота может стать обычным днем, а Господь говорит, не надо, чтобы это был обычный день, да. Так что вот такие дела. Ну что, все-таки еще-то, может, еще что-то расскажете интересно? Я смотрю, у вас кладезь так вот интересных вещей. Ну, мы когда куда-то совершали поездку, вот у нас бывало такое, что что-то всегда происходило. Это было опять вдвоем. Мы Ага, ехали с Узбекистана в Казахстан, ага. в Алмату, потому что там у нас был духовный центр. И это была консультативная встреча по семейному служению. Ну, все было хорошо, и погода была хорошая, все было нормально. Вот, и прошло все хорошо. И нам нужно уже было возвращаться назад. И когда мы сели на автобус, то внезапно пошел снег. Угу. Ну, сначала он так просто по чуть-чуть лепил. Мы не обратили на это внимания. Но уже подъезжая к перевалу, мы смотрим, что сильно ухудшилась погода, стала минусовая температура, и снега стало больше. И вдруг там была такая, полицейские заградили проезд всему транспорту и сказали, что дальше ехать нельзя, потому что сильный снегопад и все завалило. И мы остались где-то посередине, и назад не можем поехать, и вперед как бы не можем. нас не пускают. Да, нас не пускают. Вы на автобусе были, да? Да, мы были в автобусе. Температура за бортом уже была минус 20. Снега стало больше. Вот. И водитель пошел там как-то договариваться. И, значит, через некоторое время возвращается, говорит, нас пропускают. Ну и мы поехали дальше. Мы заезжаем на перевал. Снега становится все больше и больше. Ну и мы видим, что многие машины, которые ехали, грузовые машины, просто они не могли ни ехать, ни подняться, и вот их просто заносило, и стояли вот такие огромные большие сугробы, и эти машины, просто уже не было видно, они все были в снегу. А наш автобус, интересно, вот, что он каким-то чудесным образом двигался. И знаете, как двигался? То есть он двигался медленно, и если он вдруг где-то застревал, вот тоже интересно было Божье провидение, наверное. В нашем автобусе ехало очень много гастарбайтеров. Они помогали. То есть, как только автобус начинал буксовать, Все Они выходили. выскакивали. они выходили вот такой Женщины с целой тоже. бригадой. И этот автобус толкали. И вот так мы преодолевали такие трудные места. И вот потихоньку. И в итоге, вместо того, чтобы ехать всего лишь 12 часов, мы в результате ехали 2,5 сутки. Нас уже искали в МЧС, но тем не менее мы доехали благополучно, Бог нас сохранил. И на границе все удивлялись, как мы вообще могли проехать, когда было вот такое стихийное бедствие. Да, слава Богу, Бог велик. Давайте споем еще хотя бы один коротенький куплет какого-нибудь хорошего псалма. Какой вы предложите, мы с удовольствием с Лианой присоединимся к вам. И кто у вас, дети споют, вместе, вся семья, давайте, с радостью. Ищите прежде Царство Божия и правды Его. Все остальное приложится вам. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя.
ищите прежде всего Царство Божие, и все остальное приложится. Аминь. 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 Давайте мы помолимся. Я бы хотел, чтобы мы преклонили колени. И, брат Олег, попрошу тебя, помолись, пожалуйста, вместе с нами и за всех нас, чтобы Господь нас всех благословил. Дорогой наш великий, любящий Отец Небесный, в этот час мы обращаемся к Тебе с радостью, осознавая, что Ты являешься наш Бог, наш Творец, наш Спаситель. Мы благодарим Тебя, Господи, за то, что Ты создал нас такими разными, интересными, Господи, даровал нам множество возможностей, даров, талантов, чтобы мы могли прославлять Тебя, великого Бога. Мы благодарим Тебя за то, что Ты ведешь нас по этой жизни. Мы благодарим Тебя за все вот эти опыты, в которых мы можем увидеть Твою руку, увидеть, Господи, Твое водительство, Твою охрану и Твою заботу о каждом из нас. Мы благодарим Тебя, Господи, за Твою великую любовь, потому что Ты объемлешь своей любовью весь этот мир. Ты любишь всех людей и желаешь их спасти от вечной погибели, даровать, Господи, свою милость, свою любовь и свое спасение, и также и оберегать, и хранить, и давать все необходимое для жизни, чтобы быть счастливыми и радостными. Благослови, дорогой Господь. Мы любим Тебя и приносим Тебе за все, что Ты делаешь для нас, честь, славу и поклонение великому Богу, Отцу, Сыну, Святому Духу. Аминь. Аминь. Спасибо вам. Пусть Господь благословит ваше служение самым наилучшим образом. Спасибо. Друзья, мы очень сегодня получили большую радость, правда, Лена? От этого общения. Пусть Господь вас благословит, тебя, твой голос, тебя, твои ручки, маму вашу благословит, тебя, Алекс, чтобы Бог тебя благословил, чтобы ты был красавчиком, настоящим и финансистом, и просто хорошим христианином. И вы, дорогие друзья, не падайте духом, берите в пример хорошее, делайте добро. Пусть Господь вас благословит всегда быть позитивными. Помнить, что Христос скоро придет, а мы Его ждем. С вами ненадолго прощаемся. До скорых встреч. Пока-пока.